Гагаузия Гюн-Гюндан программасы ГРТ каналында Заман Хайролсун. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Вы смотрите программу Гагаузия Гюн-Гюндан. Парламентская рабочая группа по Гагаузии – это единственная институциональная платформа для политического диалога, призванная обеспечить эффективное функционирование гагаузской автономии в Республике Молдова. Так называемый мост между Камратом и Кишиневом. О том, почему временно прекращен диалог в этой рабочей платформе, мы поговорим с советником Башканом по связям с общественностью и СМИ, патриотом, общественным деятелем Михаилом Петровичем Влах. Михаил Петрович, вас приветствую на студии. Здравствуйте. Заман хайролсун, Ирина. Заман хайролсун, сайгылы ватандашлар. Сауланы теклиф еттiniz. Давно вы к нам не приходили, стоит отметить, Михаил Петрович. Также хочется мне отметить, что межпарламентская рабочая группа была создана в 2015 году. В нее входят депутаты парламента Молдовы и Народного собрания Гагаузии. И повторю еще раз, что основная цель этой группы – гармонизация местного гагаузского законодательства с национальным. Михаил Петрович, вы внимательно следите за событиями, которые происходят у нас в автономии. Это все знают, всем известный факт. Вы присутствовали на этом заседании Народного собрания Гагаузии на последнем, когда была приостановлена работа в этой группе. Как вы думаете, какие основные мотивации и причины, почему прекращена деятельность? Я, конечно, извиняюсь, но у нас был другой формат передачи, да, я так думаю, и есть депутаты, которые, наверное, не хотят с общественностью общаться. Это печальный факт. Но нас рассудит время. Но самое главное, чтобы нас услышали, мы были услышаны. Да, и это из той серии, когда говорят, что ГРТ какая-то закрытая организация, и туда приглашают или принимают по каким-то специальным билетам. Так вот, если про межпарламентскую группу, которая была создана в 2015 году благодаря гагаузскому референдуму, я хочу напомнить и освежить память телезрителей, тех, кто создавали эту межпарламентскую группу. Мы благодарим шведов государства и посольства, которые уже столько лет, Швеции, шведы, которые столько лет пытались и хотели, чтобы национальное законодательство соответствовало закону об особом правовом статусе. И никак по-другому. Очень многие политики с центра, с Кишинева, эксперты так называемые, все говорят, что нужно привести гагаузское законодательство в соответствие с национальным законодательством. Это абсолютная манипуляция слов неверных. Еще в 1994 году, когда был принят закон об особом правовом статусе, после этого сразу были приняты нормативные акты в правительстве, где они должны были привести в соответствие все и нормативные акты, и законодательные акты именно Республики Молдова в соответствие с законом об особом правовом статусе. Мы же согласились войти в состав Республики Молдова в качестве автономии. Я хочу напомнить нашим телезрителям, жителям гагаузской автономии, я хотел бы напомнить всем экспертам, которые пролетело время, вы знаете, 29 лет скоро будет у нас праздник. Буквально через пару дней. И люди уже забыли вообще, как это все было. А те, кто помнят, им невыгодно это помнить. Так вот, я хочу вам напомнить, уважаемые друзья, что именно путем референдума гагаузский народ вошел в состав Республики Молдова в 1995 году. И произошло это после того, как Гагаузия добилась гагаузской автономии. У нас была республика. Мирным путем, надо подчеркнуть. Сказать, что полностью мирным, я не могу сказать. Потому что был батальон Буджак, силовые структуры Гагаузии, было правительство, был президент, и были жертвы. Небольшие, но мы о них не можем забывать. И в Вулканежском районе, и в Чадарлунском районе, и в Камрадском районе. Но, конечно, это не те жертвы, как были на Днестре. Но я вам больше скажу, что Мирча Иванович Снегур, когда все это произошло в 1995
1995 году был человеком года Европы, человеком года мира, что братские два народа, гагаузский и молдавский, мирным путем, как вы говорите, решили этот конфликт. Так возвращаясь к этой межпарламентской группе, тогда тоже было очень много комиссий межпарламентских. Вот сегодня выступал у вас на телерадио там вице-президент Гагаузской республики Бузаджи Петр Ильич и Бургуджи, наш генерал Бургуджи, неоднократно, который был депутатом парламента, и человек, который был узником, который страдал за гагаузский народ. Мы каждый можем по-разному относиться к той или иной фамилии. И человек, который непосредственно принимал участие в составлении этого закона. Я сейчас про это и говорю. Они там на радио как раз раскрыли кое-какие детали, потому что надо освежить память всем нам и жителям автономии, почему мы согласились жить в общем доме Республики Молдова. Это наш общий дом. Мы составная часть Республики Молдова. Но Молдова стала гарантом выполнения закона об особом правовом статусе. Так вот я вам хочу сказать, что за 29 лет государство Молдова как гарант не выполнили своих обязательств перед жителями жителями Гагаузии, перед гагаузским народом, перед автономией не выполнили. И очень печально, что сегодняшние кураторы Молдовы, так сказать, дипломатические миссии, которые должны следить за этим всем, ОБСЕ, Совет Европы, Брюссель, те структуры, которые могут и давят на те или иные решения в Молдове, они не включаются в процессы, чтобы... Вот они вроде бы объявили курс в Европу, да, но по большому счету им постоянно кто-то мешает. Башкан им мешает, был не тот Башкан, спикер мешает, некоторые депутаты мешают, общественные деятели какие-то там мешают. То есть они любят покладистую риторику. Вот сегодня парламентская группа, коль мы сегодня передачу ведем по этой группе, она была приостановлена. Вот по каким мотивациям и причинам конкретно, на ваш взгляд? Ну, смотрите, группа не была создана для того, чтобы просто пить чай и вот обсуждать там памятники, еще какие-то вопросы. Музеи, вы понимаете, библиотеки, музеи, мы здесь сами разберемся и с памятниками, и с библиотеками, и с музеями. Они, кстати, в хорошем, надлежащем состоянии. У нас, по крайней мере, все. Там, в этой комиссии, мы должны были решить вопросы, чтобы Гагаузия знала свой уровень. Чтобы он был, надо сделать специальный статус, органический или конституционный статус. То есть важные вопросы. Надо разобраться с бюджетом, как мы делим этот бюджет. Мы, жители Гагаузской автономии, имеем право к целому бюджету в стране. Потому что складывается впечатление, что после Чукурминжира люди не живут, понимаете? Особенно после того, когда они наглым путем пошли и начали уже у нас урезать бюджет. Мы к этому вернемся. Но вот это все работа межпарламентской группы. Помните, когда георгиевские ленточки запретили, у нас был свой закон, и там даже председатель межпарламентской группы с нашей стороны, господин Чимпаеш, говорил, что если они пойдут нагло, буром и не будут, как говорится, считаться с нашими местными законами, то они еще тогда грозились, приостановят межпарламентскую группу. Есть открыто, у нас там была специальная сессия, но ничего не закрылось. Я смотрел внимательно за этой программой, за этой передачей. Я видел ряд депутатов, которые рационально говорили, что это единственное окно, которое между нами осталось. Башкана не считают, спикера не считают. И вот как бы вот через вот это вот окно давайте как бы мы, какая-то группа депутатов будет решать все вопросы. Но это абсурд, это нонсенс. У нас сегодня есть все структуры власти законные. Межпарламентская группа создана для того, чтобы решать на этой площадке важнейшие вопросы, которые касаются не Гагаузии, а Молдовы и Гагаузии. Неужели Молдова, которая стремится в Европейский Союз, не хотят показать всему Западу, всему миру цивилизованному, что у нас братский гагаузский народ, который имеет политическую автономию, идет в том фарватере, в котором идет вся страна? Или не идет в том фарватере, который идет страна, но мы пытаемся их убедить, чтобы они все же пошли. Потому что у нас был референдум, 98%
высказались за то, чтобы в случае, если Молдова теряет суверенитет, а она потихонечку теряет суверенитет, Гагаузия оставляет за собой право на самоопределение. Второй вопрос был в тот же день второго референдума. Это по вектору развития, как мы видим, жители Гагаузской автономии, развитие Республики Молдова. Мы что? Свобода, демократия. Демократия у нас работает, Михаил Петрович? Сейчас. Я говорю, что международные нормы в ООН, в ОБСЕ, везде же говорят, что глас народа – это главное. Свобода, демократия, все, как мы слышим, через референдум. Через референдум надо говорить. Так мы высказались через референдум. Поэтому была и создана эта комиссия, тогда межпарламентская. И были открыты такие важные вопросы в первом созыве. Хотя были демократы, были либерал-демократы, было коалиционное правительство, коалиционный парламент. Но нам тогда удавалось, и европейцы тогда нас слышали хорошо, и турецкие партнеры нас тогда помогали. Нам получилось создать региональное развитие, агентство регионального развития, потому что с 2009 года они там кромсали этот бюджет регионального развития, там больше миллиарда лей пришло через это развитие страны. И когда у премьер-министра Молдовы тогдашнего Валерия Ивановича Стрельца, когда он спросил министра экономики, что там гагаузы получают, когда межпарламентская группа начала работать, получают свои 5%, они рассказывают там сказки, когда спикер спрашивает, так получают или нет, ни мика, ни бани, ни копейки. Вот был создан этот региональное развитие, потом фонд, дорожный фонд, потом экологический фонд и много-много вопросов. В принципе, на первых порах в этой межпарламентской группе удавалось решить. Сейчас, в последнее время, не эти 2 года, а даже до того, когда Георгий Георгиевич Лейчу был сопредседателем межпарламентской группы, я хочу напомнить сейчас, что не первый раз приостанавливают. Я хочу жителям напомнить и депутатам, к сожалению, они не высказывались по этому вопросу. Но я, как общественный деятель, который, как вы сказали в начале передачи, мы не только следим, а мы живем этой общественной жизнью, жизнью Гагаузии. Значит, в 2018 году приезжал Дадон, тогда был спикером Владимир Михайлович Кыса. Дадону нужно было срочно уезжать в ПАСЕ. И тогда вот он не мытьем, так катанием и бывший Башкан убедили тогда межпарламентскую группу вернуться. Они тоже приостановили, чтобы показать, что нет движения. Вроде бы даже были свои. Свои, я имею в виду социалисты, за кого гагаузский народ голосовал. Они были в парламенте, Гречана была председателем, в президентуре был Дадон, в правительстве был Кику. Вроде бы все свои, но также вопросы не решались. Эти 3 закона, почему, которые... Михаил Петрович? Сейчас я объясню почему. Потому что они меняют флаги, шапки, фуражки, но Гагаузия им не интересно, чтобы укреплялась. Вот любые, пусть кто бы ни был с Кишинева, они нас видят всегда в нехорошем цвете. Сначала они приходят, нас гладят, обнимают. К великому сожалению, я сейчас это говорю. Мы где-то начинаем доверять, где-то им раскрываемся, многих поддерживаем, чтобы они пришли на уровне страны, в государство, во власть. И вот когда они приходят, даже с налоговой службой, ее можно было вот так за 5 минут отдать. Но те люди, соратники Дадона, которые, я могу их говорить, ну нет смысла. Нет, лучше мы будем придерживаться. Они говорят, что мы ему много раз говорили, но он говорит, оставьте вы эту налоговую, зачем вам нужна эта налоговая? То есть элементарно, я уже не говорю о деконцентрированных службах, которые надо было, можно было вернуть и нужно было вообще. Поэтому сегодня, что приостановили межпарламентскую группу, очень правильно сделали. Мне очень жалко, что вот депутаты и лично председатель межпарламентской группы, нам было бы о чем поговорить. Да. Ну, председатель нашей стороны, а как сопредседатель общей группы, господин Чимпаеш, потому что он знает, что мы были у истоков референдума.
Он многие вещи знает, и если вот я вот там слышал риторику, что виновата там Башкан, виноват там спикер, виновата группа, которая поддерживает спикера. Это вы сейчас в коридоре с ним говорите? Я говорю конкретно о последней сессии, что не надо приостанавливать. Вот Демьян Карасини очень спокойно, депутат очень четко высказался, почему он сначала ездил, а потом почему он больше не ездил. И почему он сказал, надо приостановить. Потому что вот это забалтывание, подглаживание, а с нашей стороны ездить к премьер-министру, к председателю ГРОСу и потом показывать фотографии, вот эти умные лица, что вот там мы стараемся. Надо закрывать. Михаил Петрович, вот вы сейчас вернулись к этому заседанию. Я помню, что Сергей Константинович Чимпаеш высказался в адрес спикера Народного собрания Гагаузии, что именно по его причине распускается работа в этой комиссии. Что вы скажете по этому поводу? Я как бы не адвокат спикера. Не, но вы сказали про Башкана. Но я вам хочу сказать, что, вы знаете, у нас есть одна большая проблема в Гагаузии. Я ее выскажу вам. Пусть жители Гагаузии ее слушают и смотрят, потому что очень много мы общаемся с людьми, лично я общаюсь с простыми людьми на разном уровне, и люди говорят, что вообще это народное собрание надо распустить. И не проблема в Константинове, а это коллегиальный орган. Когда кто-то обвиняет Константинова, он должен в зеркало посмотреть, особенно те, которые по 3-4 раза там. И в том числе и Чимпаеш, он уже 4 раза там. Давайте не будем про него говорить. Нет, я сейчас не про него говорю. Он же сказал, что Чимпаеш сказал, что Константинов, если угодно сегодня Кишиневу, чтобы Константинов снял мандат. Вы же видели? И тогда будет легче, может быть, легче станет нам договариваться с Кишиневым. Константинов же сказал, если так, и если они вернут полномочия, я прямо завтра отдаю. Дальше там пошла риторика от Юрченко, от других, что надо и Башкану тоже поменять. То есть получается что? Это риторика Кишинева. Это риторика 2002 года. Только тогда было наоборот. Сначала сняли Крайтора, потом сняли Кандигеляна. Здесь то же самое. В угоду Кишиневу, которые говорят, ну почему бы нет, пусть будет ЦИК тоже кишиневский. Пусть будет... Допустим, у нас отобрали сейчас бюджет, вот этот НДС. У нас украли, приостановили эти деньги, которые пенсионерам Башкан через инвесторов. Вот об этом надо говорить. У нас не приняли Башкана Гагаузии в члены правительства. Я думаю, депутаты об этом должны говорить. Да, у них есть внутри распри, у них есть, допустим, противостояние. Это нормально. Любые депутаты, фракции... Как работает этот механизм? Да, это нормально. Но если речь идет о Гагаузии, они должны все быть как монолитно. И риторика Кишинева здесь не должна работать. Если мы принимаем общую повестку, что надо приостановить эту рабочую группу для того, чтобы нашим партнерам, хотя бы турецкой стороне, другим сторонам, ладно, Россия сейчас отошла в сторону, потому что у них там с нашими соседями, с братскими народами, мы сами как бы туда не лезем. У нас есть другие партнеры, у нас есть Тюркский мир, у нас есть Турция непосредственно, ОБСЕ, Совет Европы. То есть я не помню, чтобы... Межпарламентская рабочая группа, наш председатель с нашей стороны рабочей группы, сопредседатель, ездили в ООН, в Страсбург, чтобы они там сделали пикеты какие-то, чтобы вывезли с нами, попросили нас, чтобы мы поехали, чтобы мы встречались там, допустим, сообща совместно с этой рабочей группой во всех посольствах, чтобы СМИ подключить, что вот есть проблема. Говорить о том вкулуарно и потом приходить сюда, отчет делать, что вот у нас не слышат, нас не понимают. А зачем ходить? Логики нету. Михаил Петрович, у нас есть небольшой сюжет на тему последнего заседания и выхода из межпарламентской комиссии. Если можно, вы видите на экран сюжет? К настоящему времени диалоговая платформа утратила свою функциональность и эффективность. Говорится в постановлении Народного собрания о приостановлении деятельности гагаузских депутатов в межпарламентской рабочей группе. Причина этому, по словам законодателей автономии, является то, что центральные власти игнорируют и нарушают законные права и полномочия Гагаузии. Депутаты Народного собрания по-прежнему настаивают на конструктивном сотрудничестве, в котором их мнения будут услышаны и учтены. Думаю, что для того, чтобы диалог получился более
лучше и правильнее. Ее надо приостановить, чтобы мы были равными партнерами, а не кто-то выше, кто-то ниже. Мое мнение такое. В последнее время этого диалога просто нету. И обсуждаем мы там темы не те, которые более актуальны для Гагаузии. Вот в чем проблема. Пока эта группа работала, и положительных результатов я не вижу. Сколько лет она уже? 2 года работает, и что мы видим? Положительных. Вроде они выслушивают нашу сторону, вроде они совсем согласны, на самом деле делают все наоборот. Дорожный фонд они нам так и не вернули. Наши гагаузские законы, то, что надо было, они обещали, они этого не сделали. Сейчас отобрали у нас порядка 130 миллионов с этими НДС. Это что, положительный результат? Зачем? С решением о приостановлении участия в рабочей группе, однако, согласны не все. Несмотря на то, что наступил один из самых сложных периодов в молдавско-гагаузских отношениях, диалог нельзя прерывать, отмечает спикер Народного собрания Александр Тарнавский. В Гагаузии очень большие ожидания от рабочей группы. То есть многие восприняли, когда в 2015 году она была создана, что это, в принципе, ключик для разрешения всех проблем. И сразу в Гагаузии будут решены проблемы и конституционного закрепления, и разделения полномочий. И вообще автономия займет свое достойное место в системе государственного управления Республики Молдова. Но общая платформа – это диалог, это компромисс, и поэтому без этого института невозможно доказывать нашу правоту, невозможно продвигать те идеи, которые беспокоят гагаузское сообщество. Несмотря на то, что работа совместной группы приостановлена, депутат Народного собрания, сопредседатель платформы Сергей Чимпаев считает, что надо искать компромисс. Причина кроется в том, что парламент принял закон о изменении налоговый кодекс и переложил на плечи Гагаузии возмещение НДС по экспортным поставкам. Это примерно 120-130 миллионов лей они будут забирать с нашего бюджета. В этих сложных условиях нужно не рубить с плеча, а нужно пытаться находить какое-то решение. Законодатели автономии считают, что достигнутые ранее договоренности и решения нарушаются представителями Центра. В свою очередь, депутаты парламента Молдовы, входящие в рабочую группу, считают, что результаты диалога есть. Мы очень сожалеем, что наши коллеги из Народного собрания Гагаузии решили приостановить обсуждение на этой площадке, которая является единственной площадкой по переговорам по решению вопросов, проблем наших граждан. Мы поняли, недовольство было по поводу закона, который мы приняли по урегулированию, так сказать, НДС по всей стране, да, чтобы везде было одинаково. И понятно, что это недовольство, но все равно нужно обсуждать и решать вопросы, которые на повестке дня сейчас являются. В комментарии для ГРТ член рабочей группы со стороны парламента Лилиана Николаеску-Анафрей подчеркнула, что это единственная эффективная площадка для диалога между центром и регионом. Как член межпарламентской рабочей группы со стороны парламента Республики Молдова, я могу только выразить сожаление, что гагаузские коллеги решили приостановить свое участие. Хочу отметить, что мы не прекращаем эту деятельность, мы приостанавливаем, мы выступаем все за диалог. Но диалог должен быть продуктивный и приносить какие-то общим совместным решениям. Мы для начала хотим прояснить статус и компетенции этой группы. То есть статус компетенции в этой группе еще обсуждается, как это влияет на дальнейшее принятие решений. И второй момент, мы обратили внимание коллег, что вот я тоже вхожу уже 1,5 года в эту группу. На протяжении 1,5 года мы просто... У нас нет понимания, и наши коллеги с парламента не хотят вникать в суть проблем, которые мы поднимаем. Депутаты Народного собрания призывают центральные власти принять меры по реализации ранее принятых в рамках рабочей группы решений о разграничении полномочий и устранению обстоятельств, приведших к дисфункциональности ее деятельности. Депутаты Народного собрания направили постановление центральным властям, Совету Европы, Европейскому Союзу, миссии ОБСЕ, посольству Швеции в Республике Молдова и другим дипломатическим миссиям, аккредитованным в Молдове. Михаил Петрович, вот вы совсем недавно стали советником Башкана, работаете по связям с общественностью и СМИ. До этого вы оппозиционировали себя как общественный деятель, как патриот, Михаил Петрович. Почему не подходили и не предлагали людям, которые находятся в этой группе, председателю тому же, сопредседателю, членам межпарламентской группы свою помощь?
Ирина, со своими идеями. Вы же Ведь не вы знаете, такой вот всегда... Вы же не знаете. Вот вы сейчас, я задаю вам вопрос. Вы вот сейчас задаете и вот думаете, что... Да, не было видно этого. Значит, смотрите сюда. Тогда поднимайте. Я очень активный в социальных сетях. Тоже, раз вы говорите о 22-м, там чуть ранее, 8-го была специальная у нас сессия ночью, когда по 9 мая и в 21 году, и в 22 году. Значит, мы, общественность, всегда готовы поддерживать наше руководство. Народное собрание – это наше руководство гагаузской автономии. Все 35 как один одинаковые. Да, есть в президиуме, члены президиума, есть рабочая лошадка. Но другие депутаты не менее важные в этом ансамбле, это самое парламентском. Поэтому мы всегда, общественность, предлагали. Более того, вы не найдете других общественников, которые за это время столько сделали митингов и протестов и поддержки в адрес гагаузской автономии. Вы не найдете других. Митинги, согласна. Какие дипломатические миссии непосредственно вы обращались? Вы послушайте, мы обращались во все, но мы не власть, с нами не будут общаться. Для этого и создана межпарламентская группа, для того, чтобы пусть привлекают нас как общественность. Надо несколько автобусов, сели, поехали. Они говорят, диалог любит тишину. Но вы по тишине там поговорили пару раз, год поговорили, 2, вы не видите, не работает. Если бы так же работала межпарламентская группа в 90-е годы, как сейчас, поверьте мне, Гагаузии даже не было бы. Поэтому если бы мы так же работали бы, как вот сейчас работают, и референдума бы не было бы. Поэтому должен быть диалог, но сразу надо применять и свой характер, храбрость и силу, подключать своих партнеров. Понимаете, если не работает, Кыса правильно сказал, надо сделать остановку. Дюльгер Александр сказал. Почему? Потому что мы равноправные партнеры. Мы не младшие братья сегодня Кишинева. Камрад не младшие братья Кишинева, чтобы они нас вообще вот так выкидывали. Вот я смотрю со стороны... Мы братья, Михаил Петрович. Мы стопроцентные братья. Вы выйдете на улицу, у нас на базаре и молдавская, и гагаузская, украинская, русская речь, азербайджанская. То есть вы выйдете, у нас какие-то проблемы с братьями молдаванами. Раз вы уже пошли по такому примеру, как братья, да, мы братья. Когда в семье у двух братьев разные точки зрения, они все равно садятся за стол переговоров и решают это. Однозначно. Или есть один более помудрее, поопытнее, помудрее, собирает этих двух братьев. Вот сегодня межпарламентские эти группы не смогли найти общий язык. Я думаю, надо подключить вице-президента Бузаджи Петра Ильича, других уважаемых людей, Михаила Васильевича Киндигеляна. Там еще, слава богу, живет Лучинский Петр Кириллович, который был председателем на тот момент парламента, когда принимался закон об особом правовом статусе. Взять другую сторону. Если власть пошла в лобовую и не хотят с нами, вот они говорят, что мы приводим в соответствие НДС. Но лукавят опять. Что они приводят? Давайте посчитаем 5% бюджета, я не экономист по образованию. Но они нас каждый год обманывают на 2-3 миллиарда. Не миллиона, а миллиарда, на 2-3 миллиарда. Это надо все нам доказать. Мы доказали давным-давно по цифрам. Давным-давно доказали по цифрам. Когда речь идет о серьезном вопросе, вы же видите, что сказал Карасини, что сказал Кыса, что сказали другие депутаты. Светлана. Что когда доходим до серьезного диалога, они отходят в сторону. Проблема в другом, что да, с этой властью однозначно мы не сможем договориться. Эта власть взяла курс, и даже если бы не было бы Евгения Александровна Башканом, если бы не приняли бы, другой был бы Башкан. Это же не вчера началось. Вы так считаете? Я не считаю, я так знаю, я так вижу. С 2013 года почему был референдум? Тоже потому, чтобы возврат всех полномочий прошел. Тогда начали кромсать таможню, скорую помощь, дошли потом до УВД и так далее, и так далее. Это планомерно, неважно, какой окраски там партия. Сегодня власть Республики Молдова не видит своих партнеров гагаузскую автономию. Они не видят, они думают, что мы какая-то культурная автономия, которые должны танцевать свои гагаузские танцы и дарить там хлеб, вот как дарят хлеб с солью. Неправда? Но и это мы тоже должны, Михаил Петрович. Послушайте, это часть нашей культуры и истории. Сегодня во всей Европе, почему шведы взяли и попросили, чтобы по всем автономиям проехались наши коллеги, причем с двух сторон, с двух парламентов? Чтобы посмотрели, что в Оландах, на Тироле, в Дании, везде, где есть автономии, там есть право вето.
Там, если нет налоговой службы, по остаточной стоимости деньги возвращаются. То есть, сколько заказывает автономия деньги. Не вопрос, вот нам не нужна налоговая. Мы вам говорим, нам 3 миллиарда нужно. С дефицитом, без дефицита. Дайте нам деньги, это наши деньги, гагаузов. Михаил Петрович, у меня еще есть высказывание депутата парламента Республики Молдова Дарианы Истрати. Если можно, выведите, пожалуйста, коллеги, на экран. Мы во вторник или в среду на прошлой неделе заседали вместе с коллегами из Народного собрания, заседали в парламенте, обсуждали, хотели посмотреть, что хорошего произошло, что не столь, какие результаты не столь хорошие, чтобы улучшить нашу работу на будущее, нашей работы, рабочей группы, потому что я тоже состою в этой рабочей группе со стороны парламента, депутата парламента. И наши коллеги высказались, что они хотели сначала принимать какое-то решение по этому поводу и потом продолжать или не продолжать. Да? В конце концов, решение было принято об приостановлении. У нас есть результаты рабочей группы. Вот сколько я состою в этой, 2 года, да, с чем-то состою в этой группе рабочей. У нас есть результаты. Мы проголосовали закон, который все вопросы, которые касаются Гагаузии, все законопроекты мы отправляем здесь, чтобы получить авиз. И мы проголосовали даже в парламенте. То есть не было вопросов, закон принят. И это результат нашей рабочей группы, которые за 2 года, да, обсуждали. Мы ждем, чтобы наши коллеги из Народного собрания все-таки решились продолжать нашу совместную работу. Потому что это только во благо наших граждан Республики Молдова, которые живут в автономии. Я думаю, что вопрос к ним, потому что мы всегда открыты обсуждать и решать проблемы наших граждан в автономии. Михаил Петрович, возвращаемся к нашему диалогу. Вот господин депутат Дариан Истрати говорит, что все-таки вопросы решались, диалог был. Парламент голосовал. Да. Прокомментируйте, пожалуйста, эти слова. Почему-то они вызывают у вас улыбку. Депутат, вы понимаете, вот они все так красиво поют, и в том числе и Дарин Истрати, которые говорят о том, что 6 лет вот этому, о чем они говорят, этому закону, 6 лет они рассказывали об этом. Кстати, им не мешает и дальше урезать и продолжать без всей вот эти вот, то, что он говорит, авиз. Они, не спрашивая Народное собрание, они как урезали, так и продолжают урезать. Поэтому я вам хочу сказать, обращаясь к коллегам-депутатам и этой парламентской группы, пусть возьмут, сделают брошюрку, вот их работы, потому что там все же шведское государство огромные деньги вкладывало в то, чтобы гармонизировал республиканский закон под закон об особом правовом статусе Гагаузии. Поэтому это пустые слова. Вот я вам говорю, что и депутаты, которые входят в эту группу, и сам Чимпаеш признались, что да, они говорят, но они ничего не решают. И сегодня я вам говорю, уберите первые лица гагаузской автономии, ничего не решится. Нам наоборот так нельзя говорить. Вот обращаясь к депутатам Народного собрания, обращаясь ко всем фракциям и всем депутатам, которые там есть сегодня, гагаузский народ совсем другое ждет. Ждет консолидацию в Народном собрании по вопросам возврата наших полномочий, либо начните их здесь заново создавать, эти структурные подразделения. Почему? Потому что сегодня 2 года прошло, уже еще 2 года пройдет, потом опять будете выдвигаться опять с той же идеей, что мы будем что-то возвращать. Время, в принципе, истекло. И сегодня мы должны четко понимать, что в Кишиневе у нас соратников и друзей нету. Вся помощь может прийти только отсюда. Внутри мы должны у себя разобраться. Потому что когда звучат голоса, что мы хотим быть демократами, мы хотим быть дипломатами, и дипломатия говорит о том, что мы должны сдавать полномочия, и мы не можем быть равноправными, это неправильный диалог. Сегодня мы должны согласиться с выбором народа. Михаил Петрович, но говорить о том, что соратников у нас в Кишиневе нет, мы тоже не можем. Еще раз вам говорю, соратников
в центральной власти, которые там сегодня есть, в центральной власти. Вот вы сейчас поставили, который является депутатом, и он говорит, мы сожалеем, мы к людям относимся хорошо, точно наш не соратник. Сегодня центральная власть полностью в руках ПАС, полностью. Сегодня мы видели, как с прокуратурой разобрались. Сегодня мы видим, как суд, когда правильные какие-то решения выносит, как премьер-министр высказывается. Сегодня мы понимаем, что гагаузам говорят, вы неправильно выбрали. То есть говорит о демократии сегодня. Чтобы не быть злым журналистом, я хочу сразу предупредить наших телезрителей и сказать, что это личное мнение Михаила Петровича Влаха, это его точка зрения. Я за свою точку зрения готов нести, как говорится, ответственность. Я единственное хочу нашим жителям накануне 29-й годовщины гагаузской автономии сказать, может быть, я не приду больше до 23 декабря этого года. Я единственное хочу пожелать всем жителям гагаузской автономии мира, добра и благополучия, создателям, кто создавал гагаузскую автономию, веры в то, что вы тогда сделали правильно все. Потому что наши предшественники действительно нам создали вот эту вот государственность, которая у нас сегодня есть. Сегодня кто управляет процессами, сегодня кто управляет нашим маленьким государством, нашей автономией. Я хотел бы пожелать тоже поиска компромисса. Сегодня у нас есть и руководство в парламенте гагаузском, сегодня у нас есть Башкан новоизбранный, команда, члены исполкома, которые работают. Сегодня говорят, что у нас не хватит денег. Все хватит только сообща. Если мы будем друг друга защищать, вот у нас Башканы истемела каблетме правительства. Хер бюро 33 депутат, все seçimler bittiler. Unutun 4 yılına seçimleri. Barabar koners, bir politikadan da gideriz. Söyleyerse hani bizim başkanı kabul etmiyorlar. Burada. Sorucum, bizde var halk topluluşta vопростар. Konuşun, satlamanca konuşarsınız. Kameralara çekişmeyin. İnsan bıkırsa istemete bu hepçi çekişleri, barışları. Это вам любой Барабар. Михаил Петрович, также для наших телезрителей я хочу отметить, что на сайте Народного собрания Гагаузии, Гагаuz Халк Топлушу, есть общая информация и результаты парламентской рабочей группы по Гагаузии за 2015-2022 года. Вы можете зайти на сайт и ознакомиться с этой информацией. Михаил Петрович, в завершении нашей программы вопрос хочу вам такой задать. Как вы считаете, какое будущее ждет нашу гагаузскую автономию? 2024 год, уважаемые друзья, дорогие жители гагаузской автономии, будет очень сложным. Но, тем не менее, я вам хочу сказать, что мы должны загадать на Новый год желание. Вы видите, елка красивая перед Башканатом. Вы видите, дети, улыбки, родители. Вы посмотрите, тысячи и тысячи детей не только с Гагаузии, с соседних районов тоже. Это говорит о том, что жители гагаузской автономии в мае месяце сделали правильный выбор, когда проголосовали и выбрали Евгению Александровну Байыклы-Гуцул. Сегодня у нас есть депутаты, других у нас нету. Мы всех должны любить и уважать. Абсолютно, даже крикливых, не крикливых. Это наши, других у нас нету. Поэтому в 2024 году та сложность, которая нас ждет, и те урезания денег, которые у нас попытались урезать, с Божьей помощью все будет хорошо. Но я больше чем уверен, что 2024 год принесет нам и колоссальные победы. Может, к концу 2024 года, может быть, в середине 2024 года. Но то, что гагаузская автономия состоялась как гагаузская автономия, как государственность, они могут у нас отобрать еще некоторые полномочия какие-то. Детям поставить еще несколько камер не только в 9, но и в 4 классе. Это не остановит процесс сознание, что мы есть тот якорь и та сила молдавского государства. Сегодня многие спрашивают завершение, вот на 24 год, я вам говорю, друзья мои, я очень много вижу детей, знают на гагаузском языке. Нас завтра пригласили в 9 садик. Мы завтра обязательно и ГРТ это все озвучит. Когда говорят, что мы не знаем гагаузский язык, это неправда. Во многих наших семьях знают наш родной язык, любят. И
Значит, мы и молдавский знаем. Мы все знаем. Значит, смотрите сюда, друзья мои. Всегда спрашивают, вот и Нантой у вас здесь на передаче спрашивал, для чего вам гагаузская автономия? Было же. Зачем поешем они, и он там задавал и вам, вы тоже пытались ответить как дочь патриота. Так вот, я вам хочу сказать, друзья мои, для чего нужна и создавалась Гагаузия, и для чего, какая гагаузская вообще национальная идея. Сохранение государства Республики Молдова. Мы, гагаузы, являемся хранителями вот этого пространства, вот этой территории молдавского государства. Вы посмотрите, у Молдовы уже отняли язык, отняли идентичность. У гагаузов ничего еще не отняли и не отнимут, потому что мы знаем, кто наши предки, мы знаем, где они похоронены, и мы знаем, на каком языке они говорили. Поэтому вот именно у гагаузов главная задача сохранить суверенитет и нейтралитет, независимость Республики Молдова. Поэтому я уверяю всех жителей гагаузской автономии, я говорю всем тем скептикам и всем тем злым языкам, которые думают, что завтра, послезавтра, я вижу уже у нас в парламенте гагаузском начали говорить, что на будущий год отменят закон об особом правом статусе. А его могут отменить только в лучшую сторону. Если отменят, то улучшить, да, то может быть республика в составе Республики Молдова, или же в Конституции будет специальный закон со всеми правами и полномочиями, чтобы судьи, прокуроры, все здесь, как было в 90-е годы. Поэтому только на оптимизме, я смотрю, вы, Михаил Петрович. По-другому никак. Либо мы закрываем и не живем. Есть вот два варианта. Либо мы боремся, мы защищаем, либо мы не живем. Поэтому я желаю всем жителям гагаузской автономии верить в мечту, попросить у Дедушки Мороза, чтобы, во-первых, в 9 классе не было видеокамер и вот этих детекторов, всех металлоискателей. И также постараться быть добрее к соседу, к другу, к родственнику, потому что это делает нас сильнее. Яша сын Гагаузия, Гагауз Ери и Лере. Чок сау дерем сизя, Михаил Петрович. Большое спасибо вам, уважаемые телезрители, за то, что посмотрели нашу программу. Для вас я хочу напомнить, что сегодня у нас в гостях был советник Башкана по связям с общественностью и СМИ, общественный деятель, патриот Михаил Влах. Это была программа «Гагаузия Гюнгюндан». Оставайтесь с нами на канале ГРТ. У нас всегда интересно.